Доброго времени суток. Прошло более 2 месяцев с момента, как я обещал записать примеры звучания моей копии Gibson Les Paul Custom, но все никак я не мог выгадать время, чтобы подготовить гитару. Плюс ко всему я занялся, на мой взгляд, довольно бесполезным занятием с дешевыми гитарами, а именно решил ее немного протюнинговать. Но, наверное, не будем тянуть, сначала послушаем пару примеров звучания, а в конце видео я расскажу, что конкретно я с ней сделал, какие еще косяки я обнаружил. Ну и также сейчас такая маленькая ремарка. Хоть гитара практически готова, в ней есть пару моментов. Это непропиленный порожек и непропиленный тюноматик по радиусу грифа. И поэтому средние струны пока немножечко звенят, а первые 2 лада пока еще не строят, но в основном все нормально. Это из-за того, что я пока еще не определился, с каким калибром струн будет эта гитара. И когда уже определюсь, я подточу эти вещи под нужный мне калибр струн.
Ну а теперь я расскажу немножко, что же все-таки я с ней сделал. Первым делом я поменял колки. Родные колки на самом деле были не настолько плохие, и с ними можно было жить, но лично мне не нравился их внешний вид, а именно их цвет. Он был прям очень позорно золотой, поэтому я заказал китайские колки тоже фирмы Гаякер или Гуюкер, я, если честно говоря, не знаю, как это правильно произносится. В общем, отличные колки, ничем не отличаются от японских или от немецких. Я всем советую, но и цена на них не низкая. За комплект этих колков я отдал 3200 рублей где-то. Затем я поменял тюноматик, я поставил корейскую копию Нэшвилля, потому что, как я говорил в предыдущем видео, с родным тюноматиком не получалось состроить мензуру из-за того, что не хватало диапазона регулировок. Этот тюноматик, он немножко шире, где-то на 3 мм, чем родной китайский, и на нем получилось легко отстроить мензуру. Затем я снял крышки с звукоснимателей, тоже только потому, что мне не нравились родные золотые крышки, они выглядели цыганщина, очень по-цыгански, и оттенок золотой мне не нравился. Затем я перепаял тембр-блок, я спаял его по классической схеме с 50-х годов. Здесь 4 потенциометра, и все 4 из них логарифмические. И когда я начал перепаивать тембр-блок, я понял, что китайцы совершили ошибку. Тембр-блок до этого был распаян по более современной схеме, где на громкости стоят логарифмические потенциометры, а на тоне стоят линейные потенциометры. Это такая более современная схема, впервые она на японцах, по-моему, появилась. Но китайцы совершили ошибку и перепутали их местами. То есть на этой гитаре на громкости стояли линейные потенциометры, а на тоне стояли логарифмические. Ну, наверное, пришло время подвести черту. Лично мне гитара очень понравилась. Агитировать на то, чтобы покупать такие или не покупать такие, я, конечно, не буду. У каждого своя голова на плечах. Скажу лишь, выражу точнее свое мнение, что если вы новичок и вы берете гитару на свои последние деньги, то, скорее всего, такая гитара вам не подойдет. По той простой причине, что 90-95% таких гитар из коробки не пригодны для того, чтобы на них комфортно играть. Они все требуют доводки, настройки, какие-то больше, какие-то меньше. Но если у вас есть лишних 4-5 тысяч рублей, чтобы отдать ее мастеру на доводку, или вы, скажем, сами в силах ее подготовить, то тогда смело берите, потому что ничего криминального в этих гитарах нет. Все поддается настройке, доводке, отладке. Вот. Плюс надо быть откровенным. Это один из самых дешевых Les Paul'ов вообще на рынке, если их заказывать из Китая напрямую, а не через наших барыг. А еще это прекрасная база для каких-то личных проектов или под тюнинг. Особенно, знаете, подойдет для тех людей, которые любят купить что-нибудь подешевле, потом заменить в этом что-нибудь подешевле, все включая до последнего болтика, заплатив при этом еще сверху 2 цены. Но лично я не осуждаю, так как сам такой. Что же касается надписи на голове, то лично мне вообще все равно, что написано. Я когда подбирал себе гитару, руководствовался 2 принципами. Я хотел черный Les Paul Custom, и я хотел, чтобы у него более-менее была приемлемо, нормально выглядящая голова. Вот. А какое там будет дерево, какие там будут звукосниматели, будет ли там Aunica 5 или Aunica 4, будет ли здесь глубокая вклейка грифа или короткая. Мне вот это все было на самом деле до фонаря.
Вот мне нужно было всего лишь 2 принципа. И исходя из этих 2 принципов к внешнему виду гитары и вообще к этой гитаре у меня никаких вопросов, особенно учитывая ее цену. Единственное, что лично меня немножко разочаровывает, это вот эта надпись Made in USA. Ну серьезно, на кого она рассчитана? На Стиви Вандера, да? Я как-то завозил на продажу китайские копии Ibanez'ов, и там честно писали Made in China, что сделано не в Китае. И, на мой взгляд, если бы на этой гитаре было бы честно написано, что она сделана в Китае, ну, это было бы прям вообще бы идеально. Ну, а теперь самое, наверное, основное, во сколько все это мне обошлось. Саму гитару я покупал за 14 тысяч рублей, сейчас их можно купить вообще там тысяч за 12 в данный момент. На всю фигню по типу колков, бриджа, потенциометров, конденсаторов и прочее я потратил еще где-то 5000. Работу все выполнял сам, поэтому это бесплатно. Итого, в общем, эта гитара мне обошлась в 19 тысяч рублей. Что на самом деле не так уж и мало, но все равно никаких весполов за эти деньги вы не найдете. Самое ближайшее, наверное, предложение, такой-нибудь бушный Blitz. Они начинаются где-то от 23 тысяч. Или уж прям совсем убитый Grassroots. И в целом, что Blitz, что Grassroots, наверное, более качественные гитары. Но надо учитывать, что они будут бэушные, скорее всего, будут прям совсем мертвые. И абсолютно все те же манипуляции, которые я провел с этой гитарой, нужно будет провести и с ними. То есть на них тоже нужно накинуть 4-5 тысяч рублей на запчасти. Вот. Поэтому пока еще китайские копии Les Paul по цене ниже всех остальных гитар.